Всем привет, с вами Решат, это мой первое видео, и в этом видео я вам расскажу немного о себе. Сначала я вам скажу, почему сейчас свой назвал канал Решат Риш Воображение. Ну, Решат это мое ви имя. А воображение, потому что меня это так мотивирует, что у меня будут очень разные видео. Ну, воображение. Надо воображение. Я не знаю, как вам это объяснить, но это значит, что у меня будет разное видео. Я буду ассоциировать асоци это так. Какие же будут у меня видео на канале? Ну любые, какие захочу. Но вы уже мне тоже можете посоветовать, какие видео мне снимать. Я буду очень рад это слышать от вас, буду знать, какие вам нравятся видео, и я буду пытаться их все сделать. Вел ли я каналы раньше? Я это много раз делал и все забрасывал. Вот, вот, последний мой канал назывался м Play. Сначала я его вел своей сестрой, теперь я вел его один, и я его закончил. И теперь это мой новый канал. Да, я так, я сегодня бросил старый и уже новый. Это по старым причинам, но мне это очень было нужно. Да. Вот, полное мое имя это Зеленев Решат Тимурович. Да, вот у меня все странное в имени. Все. Ну, кроме фамилии. Зеленка как я не приду в школу, у меня все, все назвали зеленой решеткой. Ну, не одноклассники только, слава богу. Еще меня назвать очкариком. Ну, я очки ношу. Не постоянно же, просто вот сейчас я, на не очках. Мне их можно не постоянно носить, но все равно очкариком назад. Но ну, я просто не обращаю внимания. Вы тоже не обращайте, если вы в очках. Итак, да, я надеюсь... Я вам понравился, вам будет весело на моем канале, мы будем с вами... Мы будем с вами переписываться. Ну, как? Я, я буду на ваши комментарии всегда отвечать. Я как увижу, я отвечу. Имейте в виду. Да. Вот, мне очень... Я очень рад, что у меня новый канал. Потому что, мне кажется, с этим каналом я уйду далеко. Да, мне так. Мне так кажется. Я надеюсь что у меня будет все хорошо. Будет, будут влоги, все такое. Я просто не знаю, что еще сказать. Ну, я живу в городе Кирове. Я хожу в сороковую школу. Если вы тоже ходите в сороковую школу, а я знаю, что это может смотреть Семен. Так что, ну, если вы не Семен, то можете подойти ко мне. Я учусь в первую смену в 25-м кабинете. Ну, скоро уже летние каникулы, так что... Да, я очень жду летних каникул. Очень, очень, очень. Я надеюсь, вы тоже их ждете. И это было все мое первое видео. Хоть оно было бессмысленное. Серьезно. Бессмысленное. И так, пожалуйста, поставьте мне лайк под этим видео. Подпишитесь на мой канал. Поставьте комментарий. Под, это, под этим видео я буду ждать. И на этом все. Пока. you <laughs>